Комиссия, распоряжением созданного комиссией, которую мы в нашей разбираемся. И сегодня у нас было рабочее заседание комиссии, на котором мы рассматривали выводы первого технического заключения по состоянию памятника. памятника нас очень обрадовало, что выводы комиссии говорят о том, что памятник и можно и нужно сохранить, потому что до этого как бы разговоры шли о том, что его невозможно сохранить, что поэтому его нужно свести, ни в коем случае сносить его нельзя. Его можно сохранить, и это подтвердили выводы комиссии, которые сегодня были озвучены, и выводы технического заключения. А, да, нужно срочно приступать к противоаварийным работам первоочередным. И э, сегодня как раз были распределены определенные полномочия по э, э, службам городского совета, которые должны выработать определенный порядок э, правила и очередность выполнения вот этих первоочередных. Чуть-чуть будет проходить первоочередные работы и хотя бы порядок суммы. То есть понятно, что нельзя сказать до создания проекта, но хотя бы порядок. Значит, я вам скажу, что предварительно разговор был, предварительный подсчет был о 10 миллионов гривен. То есть это те первоочередные работы, которые позволят сохранить остров здания, укрепить фундамент, укрепить перекрытие, стены, для того, чтобы можно было перейти к консервации этого здания и дальнейшей потом реставрации. На сегодняшний день, естественно, это нужно цифру уточнять, потому что вы все прекрасно понимаете, какое финансовое положение, и что у нас сейчас сегодня творится с гривной. С... На чьи плечи ляжут? На прошлом совещании собственник квартир, так называемое предприятие ⁇ Квартал Русова ⁇ как они себя назвали, они выступили с желанием значит, провести первоочередные работы за свой счет. При этом предоставили график работы управлению капитального строительства. И вот сегодня, если мы не получим от них убедительного графика и убедительного... Самое значит, мы будем действовать уже в соответствии с тем, что было предложено юридическим департаментом. А юридическим департаментом был предложен э, вариант лишения э, собственности вот, на сегодняшний день собственника, который не смотрит со своим же телефоном, который его преднамеренно разрушает. Скажите, пожалуйста, Это вопрос сегодня обсуждался, там есть несколько вариантов. Я не юрист, поэтому лучше, наверное, вот эти вещи бы, проконсультироваться с нашим управлением юридическим департаментом, а не более следующим это самое, но варианты есть, есть определенные процедуры, лишения собственности того, что за ней не следит. А сроки? А сроки чего? Начало кровати сроки начала первоочередных работ, как было заявлено комиссия, они должны начаться уже в этом году. Насколько они продлятся, это будет зависеть, конечно, от объема работы, от дальнейшего расчета. Это нужно будет уже смотреть. Но говорили о том, что начинать нужно в этом году. И, кстати, представитель собственника, он дал согласие на то, что да, вот они готовы уже поставить леса и приступить к этой первоочередной работе. Процесс. Погода может всегда вмешаться, но э, в, данном случае, в данном случае вопрос не идет о реставрационных работах, там, где погода особенно влияет, да, а вопрос идет о конструктиве. А конструктив, э, как мы знаем, его можно э, делать до минус 10 градусов. На сегодняшний день строительные инженеры позволяют работать до минус 10 градусов. И я не думаю, что это может служить препятствием. Я правильно понимаю, что только о консервации, консервации сейчас... То есть, или это первоочередные укрепительные работы? Значит, я значит, говорю, что первоочередные э, противовременные работы, они включают в себя как укрепительные работы, да, так и консервационные. То есть сначала укрепляются те участки, которые наиболее, э, возможно, подвержены разрушению за сегодняшний день, и э, затем они консервируются. Нет. Только нет. Крыши, там... нет. нет, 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 там даже на некоторых участках крыши отсутствуют. А можна ще одне питання? Скажіть, будь ласка, об'єктивні причини були, ми їх всі знаємо. Як на вас погляд, були суб'єктивні причини, які можна було, яких можна було позбавитися і почати ці роботи раніше? Що ви мієте виду суб'єктивно? Суб'єктивні суб це ті, які надумані або тяганина з документами, або некоректне відношення органів державної чи виконавчої влади. Тобто ті причини, які можна було яких можна було позбутися і почати все-таки влітку ці роботи підготуватися до цього дощу э, вчасно. Я думаю, що це немножко некорректно поставлений вопрос, потому е непосредственно постоянно были обращения к собственнику этих квартир. Э, Собственник квартир постоянно говорил о том, что вы нам дайте разрешение на снос этого здания, тогда мы начнем что-то делать. Ему категорически не давали разрешения на снос этого здания. Я задумаюсь, дякую.